Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня мы продолжаем серию вебинаров о разработке содержания программы летнего отдыха для детей из детских домов, интернатных учреждений и организаций специального образования в Республике Коми. Сегодня с вами, как всегда, мы, Савенко Наталья Александровна, заведующий Центром сопровождения специального инклюзивного образования, и Новикова Ирина Дмитриевна, старший методист Центра сопровождения специального инклюзивного образования. Здесь нужно еще отметить, Наталья Александровна, что не только для детей детских домов, интернатных учреждений специального инклюзионного образования, но также и для всех детей, всех общеобразовательных организаций. Да, потому что, в принципе, разработка содержания программ летнего отдыха основывается на базовых принципах и на основных методических рекомендациях, которые были предоставлены Минпросом, насколько я помню. И на данный момент Ирина Дмитриевна разработала специализированное такое направление для конкретики наших учреждений, но данными как раз-таки данной структурой построения программы может воспользоваться любая образовательная организация. Потому что в настоящее время, как мы все знаем, любое учреждение, в котором находятся дети, они являются в любом случае образовательными, потому что образовательный процесс, он никогда не прекращается. Мы постоянно чему-то детей учим, постоянно им что-то даем, постоянно в чем-то образовываем, будь то культурно-гигиенические навыки, будь то уже нравственные какие-то направления, патриотическое направление и так далее. В любом случае это идет обучение, это идет воспитание, и в любом случае мы будем придерживаться определенных стандартов вне зависимости от того, для какой категории детей будет предназначена программа летнего отдыха. Сразу хочу сказать, что до этого многие, кто с нами уже был на семинарах, 2 и 4 марта мы с Ириной Дмитриевной проводили обучающие семинары по разработке программ летнего отдыха детей детских домов, интернатных учреждений. Мы давали там структуру построения, было дано разъяснение, что может находиться в каком разделе, каким образом строится, что зачем, куда какие планы там или рекомендации выносятся, куда прикрепляется. То есть был дан подробный план написания данной программы. К сожалению, хочу отметить, что сейчас приходят ваши программы на рецензирование, на оценивание. И, к большому сожалению, хочу констатировать, что не все руководители, не все те люди, которые имеют отношение к разработке программ летнего отдыха своего учреждения, своей конкретной категории детей, придерживались и основывались теми правилами, которые были предложены и представлены вам для разработки методически грамотных программ летнего отдыха детей. Я понимаю, что, возможно, это достаточно на данный момент сложно, да, вот взять и все резко поменять, что-то изменить. Но, уважаемые коллеги, это было решение на ВКС в министерстве. Все руководители там были, все слышали, что программы необходимо менять, что принимать их в прежнем виде уже никто не будет, утверждать в том виде, в каком они предоставлялись до этого, никто не будет. Поэтому еще раз вас очень прошу обратить внимание на то, что программы должны быть переработаны в соответствии с теми рекомендациями, которые мы вам предлагаем. Мы сделали выборку из методических рекомендаций, чтобы вам было удобно, вам было комфортно ориентироваться и уж создать на основе вот разработанных рекомендаций свою программу гораздо проще. То есть вам не надо перерабатывать, да, большие, огромные
рекомендаций различных управлений, направлений и так далее. То есть вам представлен уже готовый шаблон буквально разработки программы, по которой ваши детки будут отдыхать. Что еще хочется отметить? Сейчас, в настоящее время, идет курс повышения квалификации специалистов по разработке как раз-таки программ летнего отдыха детей. Ирина Дмитриевна как раз-таки является лектором и обучает, как это сделать, каким образом, как грамотно подойти к построению программы летнего отдыха детей. Конечно же, да, возникает много вопросов. А как, а что? Ну, в принципе, мы же вам сразу говорили, что если будут возникать вопросы, методически сопроводить и объяснить, мы в любом случае с Ириной Дмитриевной смогли бы и помогли бы. Но дело в том, что от вас не было ни запросов, ни вопросов, а сразу пошли программы, причем по большей части программы были абсолютно не переработанные, а представленные программы, ну, буквально, знаете ли, прошлогодние, потому что программы у нас, сразу вам скажу, хранятся по 5 лет. То есть те программы, которые вы представляете нашему вниманию на рецензирование, у нас хранятся. И совместить и идентифицировать программу мы можем в любом случае. Поэтому, пожалуйста, уважаемые коллеги, обращайте на это внимание. Программы, как и отмечалось на ВКС в Минобре, должны быть интересны детям, они должны быть содержательны. Тогда не будет проблем, тогда не будет побегов, тогда не будет каких-то неприятных ситуаций, которые возникают. Детей нужно заинтересовывать. И правильно было отмечено Людмилой Васильевной Кимпицкой, что программы по 8, по 10, а то и по 15 лет обратно предоставляются в жизнь по одному и тому же названию, по одному и тому же шаблону, ничего не меняется. Еще раз прошу вас обратить особое внимание на структуру построения программы и внутреннее содержание. Я так думаю, Ирина Дмитриевна сегодня немножечко затронет, потому что она вот буквально сегодня смотрела несколько программ, и я думаю, что свое экспертное мнение она представит вашему вниманию. Прошу вас. Так, здравствуйте, уважаемые коллеги. Нужно сказать, что особо перестраивать свою программу не нужно будет, только поменять местами некоторые блоки и, конечно же, кое-что обновить. И в этом вам поможет ваш многолетний опыт организации летнего отдыха и оздоровления детей. Так, давайте рассмотрим. Так, нужно сказать, что не нужно путать две вещи. Это паспорт организации, не нужно путать две вещи. Паспорт организации летнего отдыха, так, и саму программу организации летнего отдыха. И вот сегодня мы с вами как раз будем говорить только о программе. А единые требования к составлению и ведению реестров организации отдыха и детей, их оздоровления, вот представлены в документах, которые здесь перечислены. На слайде это перечень поручений президента Российской Федерации, так, это поручение заместителя председателя правительства Российской Федерации, это письма Минсоцздравразвития, да? То есть вот эти вот документы, они как раз будут относиться к тому, чтобы разработать паспорт организации, так? А вот мы с вами будем говорить конкретно о организации программы летнего отдыха. И, ну, например, поэтому здесь в эту программу организации летнего отдыха, нам не нужно будет вписывать технический персонал, нам не надо будет вписывать работников кухни, сторожей. Да? То есть речь пойдет конкретно о методическом и педагогическом сопровождении организации летнего отдыха детей. И наши методические рекомендации базируются на следующих нормативно-правовых документах, на основе которых и разрабатывается программа летнего отдыха.
Это федеральный закон об образовании, это федеральные государственные образовательные стандарты разных уровней. И вот обратите, пожалуйста, внимание на новый государственный стандарт услуги детям в организациях отдыха и оздоровления от 2018 года. Некоторые ссылаются на более ранний госстандарт по услугам. Так, вот найдите, пожалуйста, новый госстандарт 2018 года. И рассматривать будем концепцию дополнительного образования. Вот это будут самые главные документы, на которые мы опираемся при разработке программы. И также ряд документов будут еще указаны в процессе нашей с вами встречи. Не нужно в качестве нормативных документов разработки программы писать о Конвенции защиты прав ребенка, не нужно указывать на Конституцию Российской Федерации, хотя это очень важный документ, не нужно указывать на трудовой кодекс, так? Потому что, несмотря на всю важность, эти документы никак не способствуют грамотной разработке нашей программы летнего отдыха. Так, что мы возьмем из закона об образовании, статья 31. В статье 31 в разных частях указано, что организации, которые осуществляют отдых и оздоровление детей, они являются образовательными организациями. Вот отсюда и начинаются все новшества, которые применяются для разработки программы. И если согласно закону детский лагерь труда и оздоровления, отдыха признается образовательной организацией, то в этой образовательной организации тоже должны быть разработаны программы, и эти программы будут называться дополнительными общеобразовательными, общеразвивающими программами. Но когда мы называем, что это программа дополнительная, образовательная, общеразвивающая, да, то сразу встает перед глазами какой-то объемный документ. Нет, для этого у нас, для того, чтобы не загромождать программу отдыха, так, рекомендуется разработать краткие дополнительные программы. И об этом мы тоже сегодня с вами будем говорить. Так, следующий документ, который является очень важным и знаковым документом, это государственный стандарт по предоставлению детям услуг в период летнего отдыха. Значит, здесь выделены на слайде, что несмотря отдых есть отдых, оздоровление, так, но тем не менее продолжается развитие творческого потенциала детей, а значит и их образование в период летней занятости, так, будет идти формирование. Далее в этом же стандарте, национальном стандарте, перечислены типы образовательных отдыха и оздоровления. Так, в том же письме указано, что в лагере отдыха и оздоровления детям должны предоставляться образовательные услуги, способствующие формированию культур здорового образа жизни, духовно-нравственному воспитанию, творческому и интеллектуальному развитию воспитанников. Ну, согласитесь с вами, что если речь уже заходит об образовании и воспитании, то должна быть обязательно разработана соответствующая программа. Другой документ, который тоже рекомендуется изучить, при разработке программы, это письмо Минобрнауки России от 31 марта 2011 года, в котором дается наше профессиональное определение, например, что такое лагерная смена. И обратите, пожалуйста, внимание, здесь опять я подчеркиваю, что лагерная смена – это форма оздоровительной и образовательной деятельности детей в каникулярный период. В период лагерной смены лагерная смена может также носить и трудовой характер, да, где будут формироваться
будем говорить, что ли, уже какие-то предпрофессиональные компетенции в ходе такой трудовой смены дети должны получить представление о каких-то профессиональных знаниях и умениях. Пожалуйста, следующий слайд, заканчиваем. Так. Следующий закон, который реализуется при осуществлении летнего отдыха и оздоровления детей, это федеральный закон об основах туристской деятельности в Российской Федерации. Это очень важный закон, потому что именно в нем прописаны те рекомендации, как же обеспечить безопасность воспитанников в период летнего отдыха в самых разных условиях. Так, вот этот документ тоже, пожалуйста, на этот документ обратите свое пристальное внимание. Таким образом, вот, так как во всех нормативных документах указывается на то, что в летний период должно осуществляться образование детей, это образование будет дополнительным. И вот речь идет о так называемом феномене дополнительного образования. Обратите, пожалуйста, внимание вот на этот слайд. Если, например, учебный год, в ходе которого дети приобретают определенные знания и умения в области предметов, да, это довольно-таки короткий промежуток времени. В неурочное время оно дополняет учебные занятия, а вот дополнительное образование, оно проходит через весь календарный год. То есть получается, что дети получают дополнительные какие-то образовательные услуги в течение всего учебного года, плюс каникулярное время, и тем более должны получать дополнительные образовательные услуги в период летних каникул. В этом-то и заключается особенность, в этом и состоит особенность организации летнего отдыха. То, что летний отдых должен быть содержательным. Но, конечно же, это не значит, что детей нужно посадить за столы, за скамьи. Да, и обязательно, да, проводить какой-то образовательный процесс. Вот тоже хотела подключиться к Ирине Дмитриевне. Абсолютно правильно было сказано, что дети у нас получают образование в течение всего года. Безусловно, как любой человек получает образование в течение всей жизни. Мы в течение всей своей жизни всегда чему-то учимся. Поэтому очень пристальное внимание к детям, потому что дети, они получают то, чем они потом будут пользоваться в своей жизни. Да? Мы их обучаем, мы им даем знания, но это не те знания, которые идут именно в школе, да? Предметные знания. Это те знания, которые даются детям дополнительно, то есть по их возможностям, по их каким-то одаренным принципам. То есть вот это нужно обязательно учитывать. Для этого и существует дополнительное образование, для этого и существует летний период, когда мы можем детям дать то, что им интересно, что им нравится, где они могут себя проявить, где они могут показать себя и получить какие-то новые знания, но не в области именно учебной, как таковой, да, школьной, предметной, а именно вот в области, может быть, творческой, может быть, исследовательской деятельности, может быть, в физическом каком-то воспитании, да, физкультурном направлении. Поэтому вот здесь вот обязательно на это стоит обращать внимание. Так, ну и как раз вот в период летнего отдыха могут быть максимально учтены какие-то интересы обучающихся, их склонности, способности. А если речь будет идти о профильном каком-либо лагере, может быть, даже речь пойдет и о предпрофессиональных каких-либо компетенциях, предпрофессиональных знаниях. Так. Рассмотрим типологию программ. То есть я прошу обратить ваше внимание, что вот именно программы у нас может быть три программы по реализуемой направленности. Комплексная программа, если несколько направлений реализуется, профильная программа и адаптированная программа. Но это не значит, что если мы берем профильную программу, там будет присутствовать только какое-то одно направление. Но все прочие направления, они должны быть подчинены этому профильному направлению. Адаптированные программы реализуются в тех организациях, которые занимаются обучением и воспитанием детей с различными
нарушениями здоровья. Так, следующий принцип, который вы должны будете отразить в пояснительной записке, в содержании программы, это продолжительность. Все наши программы, которые мы реализуем, это краткосрочные программы. Даже если она реализуется в течение 3 месяцев, это будет краткосрочная программа. Так, инновационность. Программа, чаще всего мы используем модифицированные программы, но может быть программа и авторская. И, значит, обратите, пожалуйста, внимание, что, используя вот этот конструкт, можно построить самые разные программы. Ну вот, обратите, пожалуйста, внимание, синяя там стрелка у нас идет, да, тут вот, комплексная программа, краткосрочная, модифицированная, так, или адаптированная программа, краткосрочная, авторская, может быть. Или наоборот, адаптированная, краткосрочная, модифицированная. То есть здесь предоставляется большой достаточно выбор, как построить, по каким принципам построить свою программу. Но если ваша программа, вы претендуете на авторство, то, соответственно, она должна быть представлена в Республиканский экспертный совет для подтверждения авторства. Хорошо. Так, переходим к характеристике структуры программы. Структура программы рекомендована национальным стандартом, так, услуги детям в организациях отдыха и оздоровления. Перед вами слайд, на котором показаны крупные блоки программы, которые должны присутствовать в любой той программе, которую в итоге вы нам сейчас присылаете. То есть вот эти основные 5 блоков должны быть представлены. Так, ну а внутри некоторых блоков есть еще разделы, на которые нужно будет обратить внимание. Так, значит, ну, начнем с титульного листа, начнем изучать структуру программы. Но самое главное, первое, титульный лист. Так? В титульном листе мы выделяем следующие поля. Первое поле обязательно нужно написать учредителя. Так? Второе поле – это полное название образовательной организации в соответствии с ее уставом. И краткое название, так как уже в ходе самой программы вы будете писать не полное развернутое название, а именно кратко. Затем следуют грифы, где эта программа рассмотрена, утверждена. Так, и затем уже посередине титульного листа мы оформляем само название программы. Так, комплексная программа и так дальше. Для какого возраста детей рассчитана и период реализации программы. Возможен логотип данной программы. Картинка да, можно использовать логотип, можно не использовать. Здесь дело хозяйское. Так, затем следует перечень, кто является составителями или разработчиками программы. Место, где разработана программа, так, и год. Обращаю внимание, значит, 2021 год, так, и букву Г не надо писать, просто число. Просто число записывать. Ну и город также пишется, просто населенный пункт. Ухта и так далее. Еще раз хочу обратить внимание вот на эту вот часть. Составители, разработчики или авторы. Правильно Ирина Дмитриевна обратила внимание на то, что если программу составляют из нескольких компонентов, понятное дело, по нескольким направлениям. Да, по нескольким направлениям, и не сами придумали, просто вот, ну, мало ли, гений методический, да, а вы берете откуда-то, в любом случае, да, просторы интернета сейчас никто не запрещал, и есть возможность, да, оттуда что-то взять. В любом случае, в такой ситуации вы будете составителями либо разработчиками программы. Авторская она будет являться только в том случае, если вы ее самостоятельно от и до придумали, разработали и представили на Республиканский экспертный совет, где будет утверждено ваше авторство. Вот только в том случае, вот здесь будет написано авторы программы. А так мы пишем составители либо разработчики. Что здесь еще, на что еще хочется остановить ваше внимание? Ну, например, вот присылали совсем недавно вот программы, где написано, что разработчик, составитель, например, заместитель директора по учебно-воспитательной работе. И вот не может даже зауч проработать тщательно все направления
вот, в соответствии с современными требованиями. Поэтому вот сколько направлений будет реализовано в лагере, столько, по сути дела, и должно быть разработчиков. Да. Ну, почему так? Вот такое категоричное мнение вы поймете несколько позже. Один человек разработать такой большой комплексный проект не может. Это невозможно, потому что один человек не может отвечать за все направления работы в программе. Тем более, что там нужно будет привлекать еще и специалистов из каких-то сетевых организаций. Ну, то есть, ну, позже уже будет сказано. Так. Следующий раздел – это составление информационной карты или паспорта программы. Здесь ничего нового не будет вам сказано. Так, ну, на что здесь еще можно обратить внимание? Ну, по-моему, нет, здесь я ничего нового Цели не и скажу. задачи. Ну, нет, про цели и задачи это несколько позже будет. Ну, уже, в да. любом случае, предполагаемые результаты, цели и задачи, программы в соответствии с актуальностью для целевых групп участников. Нужно понимать, что цель – это то, к чему вы придете в итоге, по итогам реализации программы. Задачи – это то, с помощью чего вы приходите к той самой цели по итогам реализации программы. Предполагаемые результаты, в любом случае вы должны их прописывать вне зависимости от того, какая категория детей. Дети ли у вас нормативные, либо у вас дети с какой-либо нозологической группой. Но если вы в течение лета даже научили ребенка просто держать ручку и не отвлекаться от занятия, и для него это большой, огромный результат, то, понятное дело, понимая нозологическую группу детей, мы это отметим и будем понимать, что да, это огромный скачок в развитии этого ребенка. Но это нужно понимать, что даже предполагаемые результаты, они должны соответствовать целевым показателям вашей программы. Об этом еще тоже попозже поговорим. Ну, то есть вот некоторые позиции паспорта программы, они будут дублироваться в пояснительной записке. Итак, мы с вами дали краткую характеристику двух компонентов программы. Это титульный лист и информационная карта программы. Это очень важные разделы, потому что они уже предполагают какую-то информативность, о чем пойдет далее речь в программе. Так, теперь переходим к следующему разделу. Это основная часть программы. Основная часть программы состоит из трех разделов: целевого раздела, содержательного раздела и организационного раздела. Каждый раздел, в свою очередь, подразделяется на блоки или подразделы. Внутренние какие-то части. Поэтому мы с вами видим, что это уже программа, она начинает сильно отличаться от той первой структуры, которую мы с вами посмотрели на одном из предыдущих слайдов. Да, там говорили 5 или 6 разделов. Теперь мы видим, что каждый раздел это тоже представляет собой систему программы. И очень важно, для того, чтобы выполнить эти рекомендации, нужно понять логику развертывания этой программы. Так, начинается с целевого раздела. В который включаются два компонента. Это пояснительная записка и планируемые результаты. Рассмотрим структуру пояснительной записки. Это актуальность, новизна, участники программы. Здесь я сразу оговорюсь, что участники программы подразумеваются не педагоги, а обучающиеся, потому что в одной из программ прислали перечень педагогов со всеми регалиями и квалификационными категориями. Значит, участники программы – это воспитанники. Далее цель программы, задачи программы и на какие концептуальные какие-то идеи, педагогические принципы и особенности организации воспитательного процесса вы будете опираться. Это структура пояснительной записки. Теперь кратко о некоторых компонентах структуры пояснительной записки. Все начинается с обоснования актуальности. Я вас попрошу, не нужно писать о значении летнего отдыха и оздоровления. Это нам всем понятно. И порой вот это сочинение на летнюю тему, оно может занимать 1,5-2 страницы, и думаешь, так, где же здесь сама-то идея? Так?
Поэтому лучше начинать сразу актуальность вашей программы, тем более, если она будет профильная, если она будет даже комплексная программа, вы все равно освещаете, чем же обосновывается актуальность. Ну, во-первых, мы говорим о том, что актуальность любой программы образовательной, воспитательной, летнего отдыха и оздоровления регламентируется государственным заказом в школе, да, государственным заказом в школе или государственным заказом относительно организации, обеспечивающей летний отдых и оздоровление. И мы можем там, соответственно, указать какие-либо документы или выдержки из этих документов. Далее. Или актуальность базируется на анализе современных требований модернизации летнего отдыха в конкретной организации. Так? Потому что, ну, я вам назвала несколько документов, так, но, может быть, для вашей организации какие-то направления будут наиболее актуальными, значит, вы про это и скажете. Далее актуальность обусловливается анализом социальных проблем, которые решает данная образовательная организация. Есть дети с ограниченными возможностями здоровья и инвалидностью, их нужно оздоравливать и организовывать их творческий отдых. Есть дети из семей, находящихся в трудном социальном положении, есть социально запущенные дети и так далее. То есть вот вы на основе анализа этих проблем и говорите, что вот наша программа актуально в таком-то направлении. Другое направление обоснования актуальности – это анализ накопленного педагогического опыта. То есть, исходя из тех положительных результатов, а может быть, что-то и не получилось у вас в предыдущие года, вот вы продолжаете работу в этом направлении. Ну, и далее это могут быть анализ потребностей воспитанников, так, или законных представителей. То есть, например, может быть, в какой-то организации родители просят какую-то организовать конкретно профильную смену, и на этом, исходя из этого запроса, из успехов детей, вы составляете какую-то свою программу. Так. Актуальность может быть обусловлена тем, что в данной образовательной организации не реализован потенциал самих педагогических работников. Так. Ну или образовательные организации, вот как, например, у нас есть организации СКАШи, детские дома, СКАШи в первую очередь, которые успели поучаствовать в проекте «Доброшкола». Очень хорошо сделаны, разработаны и представлены различные кабинеты, да, для детей, допустим, трудового обучения, там, ИЗО там, и так далее. И если вы понимаете, что полностью потенциал, да, образовательной организации в данном направлении не используется, допустим, в обычное время, в образовательной деятельности в течение учебного года, то летом, безусловно, можно тех же деток, да, привлечь там по работе вот в данном направлении и использовать прекрасно потенциал вашей образовательной организации. Либо у вас шикарный спортзал, да, где можно там какие-то проводить спортивные состязания, мероприятия и так далее. То есть вот это обязательно можно учитывать и нужно учитывать в составлении программы. Ну, либо вот уже на анализе материалов, уже каких-либо научных исследований, да, представленных вообще, мало ли, может быть, у вас вот то все реализовано, и вот вам осталось только в таком направлении поработать. Поэтому будьте внимательны, когда пишете актуальность, для чего, насколько актуально. Почему именно вот насколько актуальна в данной ситуации, здесь и сейчас, вот та программа, которую вы предлагаете. Почему именно ее и почему именно в таком направлении она необходима? Так, хорошо. Так, ну, объем здесь, ну, не знаю, это маленький абзац, это 1/4 часть страницы может быть. Ну да, так, полстраницы максимум, если захотите, там еще написать про значение летнего отдыха. Много не нужно писать, потому что потом все превращается в такое сочинение свободное, да, свободного изложения, и теряется сама суть программы, порой даже сам составитель теряет эту суть, потому что вот за навалом этих слов каких-то ненужных, да, теряется смысл. Да, ну, вот, Ирина Дмитриевна, можете пример привести, буквально 2-3 предложения актуальности, допустим, допустим, по ОБЖ.
Нет, не буду говорить. Потому что я тут прокомментировала, во-первых, новыми документами федеральными, да, государственный заказ в школе. Даже вот получается что актуальность обусловлена тем, что вы уже ее переструктурировали в соответствии с содержанием новых нормативных документов. Все, этого Всё, достаточно, и вот больше это уже даже вот надо. это уже будет уже актуальность, так? Или в каждом случае, тут в зависимости от содержания программы. Так, как раз мы сейчас вот выйдем на новизну программы. Дальше новизна. Уже, по сути дела, из актуальности у нас и вышла новизна, что вот эта программа, она разработана в соответствии с требованиями, с новыми нормативными требованиями. Так? И она может быть объективной. Например, новшество, которое нигде никогда не использовано. Да? То есть какое новшество? Вот в одной из, по-моему, из воркутинских школ, детский дом номер 18, предлагали программа, разработана на основе идеи празднования столетия Республики Коми. Все. Вот это вот уже содержательная новизна, и направления, которые они предлагали, в той или иной степени они все-таки связывались с темой. Или такая вот тоже объективная тема, тематическая программа «Числовые гении». Насколько удалось реализовать, это другой вопрос, но вот содержание направлений, да, разработано на основе вот этой вот темы «Числовые гении», там, математический уклон в начальной школе. Да. Или субъективная. Субъективная, так новизна имеет субъективное значение, выражается в том-то и в том-то, что вот сам педагог впервые, он это опробировал и достигнут успех. Так, интеграция довольно-таки это что, очень важный компонент новизны, потому что, да, у нас все направления, они связаны с созданием эффективных условий по организации летнего отдыха и оздоровления, да, но какие-то направления, они наиболее взаимосвязаны между собой. Новизна может быть выражена в технологиях реализации направлений. Да. И в основном вот такие вот клише использованы, так рекомендуется использовать, что впервые применяется какой-то там принцип, применяется технология, впервые вот этот вот педагог что-то сделал, да, дополнено, расширено, углублено то или иное содержание. Так. Если, например, да, также вот можно пояснить, что какие изменения были внесены по сравнению с прошлым годом в содержание этой программы. Далее мы рассматриваем педагогическую целесообразность программы. То есть уже исходя из вышесказанного, определения актуальности, новизны, формулируется педагогическая целесообразность программы. Здесь можно, вот тут вот как раз вот и целесообразно, чтобы педагогический коллектив высказал свои какие-то взгляды на проблему, так определил практическую значимость, важность этой программы, так, степень отражения в программе условий для социализации, культурного, профессионального самоопределения детей. Еще раз указать вот на наличие каких-либо инновационных подходов. Вот здесь вот тут вот как раз и будет педагогическое сочинение, так? Но опять же не увлекаться какими-то общими фразами, шаблонами, взятыми из педагогических учебников, так? А показать более конкретно свой вклад в программу. Да, и еще хочется предостеречь сразу всех разработчиков программ летнего отдыха. Ирина Дмитриевна и я, мы представляем вам шаблон, и, естественно, Ирина Дмитриевна здесь сделает набор тех фраз, которые могут быть использованы. И, уважаемые коллеги, не надо их все использовать. Да, это рекомендованные. Это только те фразы, которые вы можете взять частично. Например, аргументированное обоснование направления реализации программы или обоснование используемых форм работы с детьми. Этого будет вполне достаточно, если вы грамотно пропишете только формы, или только средства, или только методы. Не надо их собирать все вместе в одну кучу. Вы не сможете это все реализовать. Потому что более подробно все эти формы, методы, они будут раскрыты при составлении мини-программ
Конечно. модулей по направлениям. Поэтому, реализации когда программы. вы пишете целесообразность, основывайтесь на чем-то одном, чтобы это было четко, ясно и понятно не только для нас, нам это не столь важно, а для вас, как реализаторов этой программы. Мгм. Хорошо, продолжаем. Да? Ну вот после того, как мы охарактеризовали педагогические особенности программы, пора указать о участниках программы – это дети. Это дети. Здесь вы указываете количественный состав своих подопечных, так, указываете принципы создания отрядов, какие это отряды, разновозрастные, гендерные особенности, особенности некоторых детей, детей там, с ограниченными возможностями здоровья, дети, у которых наблюдается там, правовая, социальная запущенность, так, потому что уже от контингента этих детей будут зависеть другие особенности программы. Так. И вот после того, как определен контингент детей, да, после этого рекомендуется прописать цель программы. То есть что такое цель? Есть такое выражение, цель – это мысленное предвосхищение того результата, который мы хотим достичь. Так? Это такой мысленный какой-то продукт, воображаемый образ желаемого результата, которого реально можно достичь к определенному моменту времени. Вот сейчас мы подошли к очень важной проблеме, это формулировка цели и задач. Во всех программах пишется примерно одинаковая цель. Это создание условий для активного отдыха воспитанников, так? Для развития их творческого потенциала и склонностей, способностей. И другой вариант цели – это создание комплекса оптимальных условий. Слово «оптимальных» я зачеркнула, потому что это слово совершенно лишнее. Так? И вот в чем здесь проблема. Если мы напишем цель создания условий, то тогда мы должны будем задачи ставить, минуя детей. Мы должны ставить задачи, которые будут направлены на реализацию именно этих условий. Каких условий? Тогда нам надо будет писать задачи. Разработать, какие условия, вот посмотрите, значит, вот у нас вот задачи, да, если мы возьмем вот эту формулировку создания условий, да, то какие это будут условия? Надо тогда писать. Задача будет у нас продумать кадровые условия, материальные условия, педагогические условия, а сама цель, которая направлена на детей, на их оздоровление и развитие, да, она потеряется. Вот, поэтому какие задачи можно, то есть как можно сформулировать цель, общую цель? Это, например, обеспечение отдыха и оздоровления детей в ходе реализации комплексной программы или профильной программы, то есть той программы, которая у вас будет заявлена на титуле. Тогда уже при решении для достижения цели вы будете решать кадровые, материальные, педагогические условия не как в первую очередь, да, а как сопутствующие, направленные на оздоровление и развитие детей. Вот в чем здесь особенность. Для того, чтобы речь шла о развитии детей, да, нужно сначала определить, какой потенциал у этих детей, да, то есть определить уровень сформированности каких-то умений, там, знаний, качеств личности у детей. Так? Далее, третье, вот читаем, разработать систему мероприятий по направлениям. То есть это общая такая будет формулировка, систему мероприятий по каким направлениям реализации программы. Да? От того, какую программу заявят изначально. Или, например, разработать программы дополнительного образования по направлениям. Не нужно писать 10 задач каких-то. Не нужно писать. Лучше написать кратко, но объемно. И потом вот эти задачи, они будут реализовываться через реализацию направлений программы. То пишут порой по 10 задачам, 10 задач пишут, учитывая даже развитие педагогического потенциала педагогов
Про педагогов здесь вообще не должно быть никакой То речи. есть, Или, смотрите, да. простите, или повышение родительской компетентности, или повышение родительской компетенции Да. у родителей. Еще раз, да, это говорит о чем, да, Ирина Дмитриевна это выразила в такой формулировке, но это говорит о чем, что программа, которую вы пишете не для педагогов, не для родителей, вы пишете программу для детей, то есть для отдыха детей, для образования детей, но не образования педагогов и родителей. Для педагогов и родителей существуют программы профессиональной переподготовки, курсы повышения квалификации, вебинары, семинары и так далее. Программа летнего отдыха предназначена для детей. Поэтому все, что будет внутри программы, будет касаться только детей. То есть даже, вот правильно, те условия, которые вы будете организовывать, да, которые не должны быть впереди всего, это кадровые условия педагогические, но опять же таки во благо детей. Значит, продолжаем. Итак, значит, цель, задачи у нас написаны будут. Так, следующее, это рекомендуется указать концептуальные основы программы. Здесь мы опираемся на документы, это концептуального положения, да, это стратегия развития воспитания в Российской Федерации на период до 2025 года. Обязательно нужно познакомиться с этим документом. Так, именно там мы найдем, может быть, какие-то подсказки для обоснования актуальности, для определения новизны. То есть, да, для написания пояснительной записки в итоге. Да, потому что порой очень много тратится какого-то времени, копирование с других интернет-источников своих же коллег, когда проще взять документ федеральный и ознакомиться с его содержанием. Там все написано будет. Но так как у нас летний лагерь оздоровления и отдыха является образовательной организацией, так, на период этого отдыха, то нам необходимо будет ознакомиться с содержанием концепции дополнительного образования. Ну и далее, так, простите, дважды я ее написала, эту стратегию развития, извините, так, все, так, два документа. Так. При разработке программы желательно использовать вот те принципы, которые мы здесь, Наталья Александровна, указали. Это принцип вариативности воспитательных мероприятий, да? Это принцип совершенствования условий для выявления и поддержки одаренных детей, так? Это развитие форм самых разных, включение детей в различные виды деятельности по разным направлениям. Вот это взято из стратегии, да, поэтому для обоснования концептуальных каких-то положений также нужно и написать, что в программе использованы вот эти вот положения, изложенные там-то и сям-то. И далее, на что хочу обратить ваше внимание, что не нужно путать принципы разработки программы с принципами организации деятельности школьников. Вообще принципов-то очень много, но когда речь идет о разработке программы, мы должны вот именно использовать те принципы, которые указаны в стратегических документах. Да. Еще хочу обратить ваше внимание, да. Ирина Дмитриевна правильно обратила внимание на то, что необходимо пользоваться все-таки тем, что уже разработано. Разработано не просто так, а проработано именно специалистами данного направления. И вам предлагаются уже готовые буквально шаблоны предложений, которые можно использовать при написании своей программы, пояснительных записок и так далее. Что еще хочется сказать? Обратите внимание на интересную такую, да, фразу: совершенствование условий для выявления и поддержки одаренных детей, а дальше развитие форм включения детей в различные направления и различную деятельность. Многие говорят, вот у нас там дети тяжелые, там, допустим, да, дети УВЗ там, и так далее. Но ведь даже среди таких детей можно выявить ту вот уникальность и одаренность ребенка, который он будет хорош именно в каком-то определенном направлении. Ведь ребенка можно включить, допустим, в ту же трудовую деятельность, да, в общественно полезную. Да, он может быть где-то по своим характеристикам может что-то не, ну, как бы физически может не
сделать, да, не включиться в какую-то там систему работы, но подобрать, да, какие-то направления для каждой категории можно. Даже если у вас это детки, которые, вот как многие говорят, в детских домах есть, дети тяжелые приходят, да, из тяжелых семей, детки-бегунки, да, детки, которые совершают правонарушения. Ведь они же тоже имеют какие-то зерна одаренности в чем-то, но ведь не всегда это выявляется. Да, может быть, ему просто неинтересно, его никогда не заинтересовывали, его никогда не вводили в эту систему работы. Ведь выявить в ребенке, допустим, в том же ребенке, который совершает правонарушения, какие-то направления одаренности, да, пусть даже в физкультурном направлении, да, может быть, он спортсмен хороший. И в таком случае, безусловно, для такого ребенка и для такой категории детей, если у вас группа таких детей, там еще что-то, можно ведь форму какую-то интересную включить, и тогда ребенку будет интересно. И не надо будет ему никуда идти, он будет понимать, что его каждый день ждет что-то интересное и новое. Поэтому вот на это обратите, пожалуйста, внимание и пропишите это в своих программах. Так, ну и еще остановимся вот на программе, какие базовые приоритеты должны быть отражены. Вот еще раз посмотрите, значит, это освоение воспитанниками базисного уровня знаний в том или ином, по какому-то определенному направлению. Так, вот это обязательно, это у нас должно потом входить в программу модуля по направлению. Далее это освоение воспитанниками технологий и навыков организации и управления собственной деятельностью. То есть это вот тоже это новое, что нам рекомендуют включить в программы. Так. И целенаправленное развитие навыков и компетенций, позволяющих управлять своим собственным поведением. Это тоже новое. Особенно будет актуально для тех детей, которые являются трудными детьми. То есть да, поведенческие нарушения. Работа через специальные модули разработанные, да, работа с психологом, с какими-то специалистами в области правового поведения. Да, да, но здесь, смотрите... Может стать новизной даже программы. Да, и правильно Ирина Дмитриевна обратила на это внимание. Почему? Потому что вот здесь-то как раз-таки можно использовать, да, все фразы буквально для написания своей программы, во-первых, а во-вторых, увидеть модульность, да, те модули, которые вы можете использовать при работе в летний период. То есть здесь четко прописано все. Просто нужно обратить внимание и глубоко посмотреть туда. Так, и еще, что можно порекомендовать, вот немножечко забегая вперед, говорила, то мы рассматривали принципы разработки программы, да, а организация уже учащихся при освоении модулей, вот она будет основываться на этих принципах. Вот, не путайте, пожалуйста, и для классификации этих принципов вот можно взять те фразы, которые есть в документах. И тогда не будет никаких сложностей и качаний с стороны в сторону. Так, товарищи, коллеги, это мы что с вами рассматривали? Это мы с вами еще рассмотрели только пояснительную записку целевого раздела. Так? То есть, да, написано должно быть кратко, написано должно быть немного, буквально лист. Ну, 2. Ну, тут, как получится, но тут я не смотрела, листаж какой может быть. Да, но дело в том, что не надо писать по ЭМУ на 10-15 листов. То есть это кратко, это содержательно, с четким расставлением приоритетов. Даже если, когда вы начнете прорабатывать или эту презентацию, да, загляните в рекомендованные документы, то вы поймете, что порой только и требуется, что кратко что-то перечислить. И все. И все. Педагогическую поэму писать не надо. Да. Так, это была у нас пояснительная записка целевого раздела. И кратко в целевой раздел входят планируемые результаты. Планируемые результаты объединяются в две группы. Это образовательные результаты и воспитательные. Образовательные результаты пишем на уровне предметных, метапредметных и личностных результатов обучения, так, которые прекрасно изложены в федеральных государственных образовательных стандартах.
Воспитательные результаты описываются по уровням. Первый уровень – это знаниевый уровень. Так, он реализуется через организацию бесед, просмотров фильмов, выполнение каких-то мероприятий. Так, второй уровень – это уже формируется у учащихся личностная какая-то позиция. В основном этот уровень достигается при организации различных диспутов, бесед на основе просмотренных фильмов, бесед на основе каких-либо организуемых встреч. Третий уровень – это самый высокий уровень, когда сами учащиеся, воспитанники, да, предлагают какую-то систему мер и занимаются организацией по проведению каких-либо мероприятий. Вот примерно так. Все. На этом мы заканчиваем целевой раздел программы. Какие ошибки предлагаются, какие ошибки совершают при формулировке планируемых результатов? Вот обратите, пожалуйста, внимание, что здесь везде пишутся глаголы, да? Организация, укрепление, приобретение и так далее, да? То есть это не результат, это опять же получается, ну что ли, цель какая-то, так? А результат это то, что дети уже вот будут уметь, знать, владеть к концу летней смены. То есть вот посмотрите, вот только вот, ну, более или менее как-то подходит вот сюда, вот приобретение новых знаний, умений, навыков. Но все равно каких знаний, умений, навыков, в области чего? Да. Ну да, и вот последнее, вот, тут вот да. Я зачеркнула, вот творческий рост педагогов. То есть это непланируемый результат. То есть Ирина Дмитриевна сейчас вам на слайде представила те формулировки, которые категорически не должны быть представлены в ваших программах. Как планируемый результат. Как планируемый. То есть планируемый результат, еще раз, это то, к чему дети придут. И они все направлены на достижение цели. То есть должна быть вот эта вот связка. Название программы, содержательная сторона, название программы, цель, задачи, содержание и вот результаты, они должны быть как раз направлены на достижение цели. В этом разделе, в этом подразделе целевом, так, рекомендуется кратко указать, какие будут использованы диагностические материалы, то есть через запятую их перечислить, какие анкеты будут использованы или какие... Да, что вы будете использовать. Да, может быть, тестовые какие-то или творческие задания, да, вот само содержание этих диагностических процедур, так, оно будет представлено в приложениях. Ну, например, да, тест, анкета, например. Все, этого достаточно. И далее вы пишете приложение, допустим, 4. И в приложении 4 вы уже представляете и образец анкеты полноценный, как он выглядит, какие вопросы в нем. Да? То есть полноценная анкета, тест с предположительной шкалой оценивания и так далее. То есть вот это большой такой блок, да, он выносится в приложение. Здесь вы просто пишете диагностические материалы, двоеточие, и перечисляете тесты, анкеты, ну и так далее. Можно, то есть, что вы можно дать им еще тематическое название для определения уровня удовлетворенности учащихся, да. Для определения уровня физического развития. То есть у вас там эти материалы. Но здесь будет только лишь перечисление. Так, все, с целевым разделом мы закончили. Вам может показаться сейчас, что это очень много, ну просто так как это новый такой материал для нас, да, то есть посмотрите, вот пояснительная записка, она у нас качественно преображается. Вот особенно тот, кто составлял программы предыдущие года, да, тот, наверное, замечает вот это вот качественное отличие. Так. И теперь начинается следующий очень важный раздел, это основной раздел, это содержательный раздел. Так? И содержательный раздел разрабатывается на основе нового национального стандарта по оказанию услуг летнего отдыха и оздоровления. Так? Вот эти услуги, которые сейчас перечислены на слайде, они ложатся в основу определения тех направлений деятельности, которые будут реализованы организации летнего отдыха и оздоровления. Так,
Теперь внимание, значит, какие же это могут быть направления, по каким принципам мы их выделяем. Ну, исходя из слайда, мы видим, что это могут быть 4 принципа, по которым руководство лагеря может выбрать для реализации своей программы. Но что самое главное, если вы взяли за основу какой-то принцип, да, один, то не нужно уже брать из другого направления. Ну вот, например, сейчас вот на курсах повышения квалификации у нас вы сказали задали такой вопрос. А вот не хватает, если мы берем принцип классификации направлений по компонентам смены, вот они такие вот рекомендуются, да, не хватает. Хорошо, раз это не удовлетворяет вас принцип, вы можете взять какой-то другой принцип для определения направлений реализации программы. Посмотрите, их еще остается 3, и вы сможете найти для себя какой-то наиболее подходящий. То есть мы можем выбирать направление по принципу, исходя из дополнительного образования, да, исходя из классификации видов неурочной деятельности и исходя из программы развития, исходя из программы воспитания. Вот, пожалуйста, какой хотите принцип, тот и возьмите. Но взяли что-то одно, и поэтому из других уже мы брать не имеем права. Ну да, чтобы не было каши. Да. Чтобы вам было проще. Да. Нужно понимать, что мы берем что-то одно. Не надо в 10 направлениях, то есть еще и еще раз повторяемся. Не берите необъятное. То есть, как говорят, объять необъятное. Не надо этого делать. Смысла в этом нет. Вы сами запутаетесь. Вы не сможете составить грамотно программу. Запутаете себя, запутаете тех, кто будет работать в этой программе. В итоге ваша программа, даже если она будет прям супер красивая, супер замечательная, она останется без реализации. Потому что нужно понимать, что чем четче, чем яснее прописана и грамотнее ваша программа, тем больше шансов на то, что она у вас будет действительно реализована грамотно, и дети действительно получат то, чего вы хотите в итоге. Так, и вот теперь, значит, вот мы подходим к тому, что ли, моменту новизны, который присутствует у нас в наших программах. То есть мы вот содержательный раздел программы должны представить в виде подпрограмм, модулей или курсов. Например, значит, структурные компоненты дополнительной общеобразовательной общеразвивающей программы какого-то модуля. Так? Ну, например, это будет какой-нибудь художественный модуль или спортивно-оздоровительный модуль. Так? Цель модуля, так? Задачи, что необходимо сделать, планируемый результат на уровне предметных, метапредметных и личностных результатов. Так? И затем вот содержание программы. Кратко записываем на уровне понятий и умений. Ну вот, например, даже если у вас какой-то художественный модуль, вы реализуете художественный модуль, он представлен у вас программой какого-либо кружка. Но даже если дети учатся танцевать, то они все равно что-то узнают. Виды танца, да, например, способы танца или там виды танца, там, виды танцевальных движений или какие-то национальные костюмы. Все равно вот что-то они узнают и чему-то учатся. И, соответственно, тут перечисляем примерно ну, вот в той форме, как это делается в программе учебного предмета. Ну, не нужно писать много, это все-таки лето, и только какой-то оптимальный набор понятий и умений здесь вы будете перечислять. Виды деятельности с указанием формы проведения и темы. Ну, например, вот очень обширное направление, модуль, как спортивно-оздоровительный модуль. Так? Здесь вот могут быть самые различные указанные формы проведения. Это будут беседы, это будут соревнования, так, это будут какие-то спортивные секции, это будут подвижные игры. Так? И вот как раз вот здесь вот мы все это и запишем. Обязательно с обозначением темы. Не просто беседа, а нужно будет тему указать этой беседы. Да. Почему? Почему? Потому что отсюда эта тема перейдет в календарно-тематический план ваш или календарно-тематическую сетку, которую вы реализуете на протяжении всего периода отдыха. Да, и обязательно стоит помнить о том, что эти темы не должны быть разрознены. То есть в любом случае у вас это должно быть комплексно. Если вы ведете беседу, допустим, о волейболе, ну, образно, да,
то потом у вас идет какая-нибудь квест-игра или какая-нибудь игра, но она должна быть опять же таки завязана на чем-то одном, на том же волейболе, да, откуда взялась игра, то есть, ну, какая-то игровая уже вещь. Либо вы проводите соревнования уже по волейболу, да, но вы должны понимать, что у вас вот эта нить единообразия, да, одного какого-то понимания, к чему вы ведете ребенка, у вас должно в содержании программы прослеживаться в конкретном модуле. То есть все зависит от того, что вы хотите вложить в данный конкретный модуль. Это кирпичик вашей программы. То есть модули – это те кирпичики, из которых состоит ваша программа. То есть как постройка дома. Если записка, да, содержательный компонент, ну, то есть вот все, что до этого мы говорили, это фундамент, то есть то, на чем вы будете выстраивать потом полностью всю программу. Программа сама состоит из вот этих модулей, как из кирпичиков. То есть для того, чтобы построить дом, нам нужен фундамент, нам нужны кирпичики, да, как таковые, чтобы построить этот дом. И в итоге уже заканчиваем вот теми планируемыми результатами и результатами вообще. Это та самая крыша, да, которой мы закрываем уже построенный дом. То есть вот на основе вот этой элементарной картинки должна строиться вся ваша программа. И вот эти как раз-таки модули, про которые сейчас вот говорит Ирина Дмитриевна, это основные компоненты, то есть те кирпичики, из которых будет состоять ваша программа. Да, эти кирпичики могут быть совсем манюсенькими, да, если у вас там программа такая вот, ну, обширная, они могут быть большими, плотными, да, это может быть 2-3 кирпича, ну, хороших, качественных. То есть вот это нужно понимать. Так, вот откуда взять еще наполнение вот этого раздела «Содержание программы»? Это можно взять в государственном стандарте организации летнего отдыха и оздоровления детей. Там очень подробно написано, дано направление, и чуть ли не на целую страницу везде потом перечисляется, что нужно делать, что, какой объем, какие знания дети должны получить по тому или иному направлению. Так. Далее, для того, чтобы реализовать модуль, вы довольно-таки часто указываете на сетевое взаимодействие с другими организациями. Так? Но вот здесь вот на что нужно обратить внимание, что нужно всегда указывать полное название организации, так? Не просто там районная библиотека, да, а это муниципальная там какая-то организация. С тем, как они записаны, да, в реестре. Так. И кто привлекаемые сотрудники. Ну, не просто сотрудник библиотеки, а вот именно вот конкретная фамилия, кто будет проводить с учащимися беседу, так, или так, по итогам прочтения какой-то книги. То есть должно быть ответственное лицо, которое назначается вот в данное лето вот для работы с детьми. И далее разработчики. Вот теперь вы понимаете, что один человек, он не может всю программу разработать. Так? Нужны помощники, должны быть те компетентные люди, которые смогут составить программу по реализации какого-либо направления летнего отдыха детей. Так, если есть какие вопросы по этому пункту, да, если есть вопросы, задавайте, пожалуйста. Следующий. Так вот, задачи, значит, когда мы с вами говорили о том, что в программе должны быть, вот в этой вот программе модуля, да, или направления должны быть составлены свои цели и задачи, то их можно вот как-то конкретизировать. Или даже эти задачи вы можете включить в список задач по реализации, по общему реализации программы. Только, опять же, что нужно стараться их, ну, конкретизировать. Если вы написали их в общем перечне задач, то они могут быть конкретизированы при реализации программ модуля. Вот таким вот образом. Так. Все. Это был содержательный раздел. То есть содержательный раздел, в содержательном разделе у вас будут написаны, ну, где-то 4 или 5 модульных программ. Может быть, 6, как хотите. Да, все будет зависеть от того, что вы заявите изначально. Каково будет направление работы вашей программы.
конкретно, да, то есть вы выбираете какое-то определенное направление, тематику, и тогда вот внутри вот этого и будут у вас вот эти модульные программы. Правильно Ирина Дмитриевна вам сначала показала в содержательном разделе программы, что там есть несколько направлений, и вы понимаете, что если вы берете конкретно вот это, допустим, в соответствии с дополнительным образованием, и там есть несколько направлений. Вот эти несколько направлений всех подряд-то не надо брать. Вы возьмите 2-3, но конкретно разработайте, чтобы один поддерживал другой, то есть один стал фундаментом другим, то есть друг за другом, И чтобы на было, комплексную программу, конечно, и на профильную программу, они чтобы работали это у все вас, вместе. да, чтобы это работало все вместе, чтобы оно было друг за другом и опиралось друг на друга, чтобы это не было просто так разрозненными такими какими-то компонентами, которые в итоге ни к чему не приведут. Каждая из них должна работать на тот результат, на ту цель, на те задачи, которые вы поставили в самом начале программы. Так. Ну и переходим, значит, к следующему разделу, это организационный раздел. И здесь вы видите, значит, первый подраздел здесь, это этапы работы над программой. Кто работал несколько лет над этими программами, да, тот, наверное, замечает, что из пояснительной записки этот организационный раздел, он ушел, и после того, как сложилось общее представление о программе, да, раскручивается идея о том, как же разрабатывалась эта программа. И здесь вот как раз эти этапы, подготовительный, основной и аналитический, так эти все этапы взаимосвязаны, и когда и осенью уже, когда летний период закончился, педагоги анализируют полученные результаты, сравнивают с поставленной задачей, и вот здесь вот как раз-то и рождается уже та идея, которая позволит обосновать новую актуальность, определить новые пути для достижения результатов, определить новизну исследования. И вот если следовать вот этим вот рекомендациям, то тогда у вас появится именно тот материал, с которым можно выступить на каких-либо научно-практических конференциях, и тогда вы не будете говорить, а что, у меня точно так же, как и у других. Нет, у вас будет по-другому. И это как раз-то вот и вы будете докладывать о своих успехах, о своих новых технологиях, о своих новых подходах, которые лежат в основе реализованной программы. Так, значит, здесь у нас этапы работы над программой. Потом второе – это система условий реализации программы. Так, она тоже уходит из пояснительной записки. То есть, да, то, о чем вот Ирина Дмитриевна в самом начале говорила, что вот как раз-таки те условия, при помощи которых, да, вот мы создаем условия, чтобы программа наша реализовалась. Вот чтобы она реализовалась, мы делаем условия. Вот эти условия мы прописываем отдельно, но уже в конце практически программы. Да, здесь вот вы можете написать все, что считаете нужным о своем кадровом составе, да, о педагогах, включая их различные регалии, квалификационную категорию, но не нужно писать, еще раз повторяю, кухонных работников, технических сотрудников, сторожей, каких-то людей, которые обеспечивают охрану этого детского лагеря, потому что эти люди, они нужны, конечно же, да, но они не реализуют данную программу. Здесь прописываются те условия, которые позволяют реализовать программу, то есть это в первую очередь педагогические работники. Так. Ну вот, значит, мы с вами рассмотрели систему условий реализации программы, да. Так, затем третий раздел – это система контроля и оценивания результатов. Здесь же в этом разделе. Так, здесь дается характеристика самых различных технологий по определению полученных результатов. То есть перечисляются самые различные системы, методики, технологии по оцениванию достигнутых результатов. И так, если я правильно сделала, то у меня должно быть здесь... Так, подождите. Так, еще раз. Так, не написала, хотя готовила слайд. Есть специальные методические рекомендации, на которые нужно ориентироваться по определению эффективности мероприятий по оздоровлению и развитию учащихся, и физическому развитию учащихся. Так, может быть, все-таки где-нибудь попозже попал туда слайд. Ну, ничего страшного. Так.
Так, завершается у нас раздел списком литературы и интернет-ресурсов. У нас очень большая к вам просьба, чтобы вы обратились к библиотекарю, так, который бы вам подсказал, как правильно оформлять список литературных источников и нормативных документов. Ну, здесь вот представлен образец, так, оформление книг, оформление интернет-ресурсов. То, ну, например, вот, когда речь идет об интернет-ресурсах, дадут просто ссылку, вы даете просто ссылку, а потом уже, например, читающий должен уже проверить, что за этой ссылкой стоит, какая же здесь предложена, какой же здесь предложен источник информационный. Да, и нужно не забывать, что если вы в любом случае, я так предполагаю, что вы будете использовать те нормативные акты, про которые говорила Ирина Дмитриевна, нормативные акты всегда пишутся самыми первыми вне зависимости от А, Б, В, Г, Д. Они пишутся первыми в хронологическом порядке, и только потом те издания, которые вы использовали. Также не забываем, что если вы берете какой-то интернет-источник, нужно обязательно написать, что электронный ресурс и режим доступа. Режим доступа – это та электронная ссылочка, да, где мы можем найти не просто режим доступа и электронный ресурс, а что это? У каждого электронного ресурса есть свое название. Ну, например, рекомендации по примерному содержанию образовательных программ и так далее, и тому подобное. И потом только ссылка. То есть это обязательно должно быть. Вот оно так же, как и все остальное, прописывается в хронологическом порядке, но только после того, как вы записали все нормативные акты, все приказы, указы, распоряжения, которыми вы руководствовались при разработке. И только после этого у вас начинается А, Б, В, Г, Д по вот именно источникам. Ну, я неоднократно повторяю, что хотя правило оформления литературы, оно никак не повлияет на качество летнего отдыха и оздоровления детей. Но все же хочется, чтобы была грамотность. Складывается общее впечатление педагогической компетентности. Хорошо, так и завершаем наш обзор. Это приложение. И вот теперь обратите, пожалуйста, внимание, что в приложение ушла план-сетка работы лагеря на смену, которая мешала, вот, которая была самой главной такой, в прошлые года, да, была главной частью программы, так, и анализируя эту план-сетку, там, эксперт посмотрел, ага, все ли направления отдыха реализуются, то теперь вот эта вот гигантская план-сетка на 3 месяца или там на сколько недель, да, она ушла в приложение. Режим работы лагеря, режимные моменты, режим дня, вот все это тоже ушло в приложение. Далее глоссарий, понятийный аппарат программы. Ну, в ряде случаев рекомендуют давать этот глоссарий. Глоссарий – это набор терминов, которые соответствуют данной теме, данной проблеме. Да, то есть смотрите, если у вас программа разрабатывается инклюзивного порядка, ну это забегая наперед, да, то в глоссарии, конечно же, можно указать, что такое инклюзия, если дети какой-то категории, то какая-то категория, ну и так далее и тому подобное. То есть нужно понимать, что здесь в глоссарии указываются те основные понятия, которые вы используете в ходе написания вашей программы. Так, хорошо. Так, что еще нужно вот дополнить, что, значит, сюда вот поменять приоритеты нужно вот программы индивидуальных образовательных маршрутов. Так? Ну, например, если лагерь комплексный и имеются детки, например, с ограниченными возможностями здоровья или дети, которые попали в трудную социальную ситуацию, да, то для них, для них могут быть разработаны коррекционно-развивающие программы. Так? Ну или программа, вот как правильно написано, программа индивидуального образования
образовательного маршрута или коррекционная программа. То есть здесь уже, понятное дело, все будет зависеть от того, что это, да, какая конкретная проблематика. И вот эти программы, они выносятся в приложение и должны быть прописаны со всем соответствием, как это необходимо, да, что вы будете делать с этим ребенком, как вы будете с ним заниматься. Опять же, не забываем о том, что если вы пишете такую программу, то цель, задачи и примерные результаты должны быть прописаны так же, как в модуле. И индивидуальный образовательный маршрут может быть разработан для какого-то одаренного Да, ребенка. это не обязательно дети, которые, да, там Мы чаще всего поведенческий забываем. навык, дети УВЗ или еще что-то. Может быть, у вас там одаренный ребенок, ну, я не знаю, там в пении, да, и для него вы строите какой-то специализированный, или в спорте, или там, допустим, какой-то компьютерный гений, или там ребенок-литератор, то для него, конечно же, строится программа индивидуального образовательного маршрута, где для ребенка дополнительно проводятся какие-то занятия, да, упражнения там, да, для развития его вот этого вот индивидуального компонента, да, когда ребенок действительно вот в чем-то одарен. И вы ему вот в процессе лета, да, вы ему просто помогаете развиться еще больше, раскрыться еще больше, познать что-то еще больше. То есть вот здесь, да, вот эта программа индивидуальных образовательных маршрутов как раз-таки предназначена для таких вот нюансов, скажем так. Так. Ну, теперь обратим внимание вот на этот вот большой блок, вот методические рекомендации, сценарии, мероприятия и все прочее. Эти все конспекты всех этих мероприятий, всех бесед, всех встреч, они должны быть обязательно разработаны, так, и представлены, ну, систематизированы в приложении соответствующим определенным образом. На них должны быть ссылки в содержательном разделе программы. Да? И, ну, как нам показывает опыт уже, то, что программа у нас, да, разработана она в электронном формате, да, но бумажная форма, да, никто ее не отменял, она сохраняется, так, и тоже хранится в свободном доступе для работы самих педагогов, воспитателей этой лагерной смены. Ну и если придут представители каких-либо проверяющих организаций, пожалуйста, хотите такое мероприятие, вот оно у нас на полочке стоит, хотите, мы вам откроем интернет, хотите, вот откроем свой компьютер, здесь вы можете ознакомиться и здесь можете посмотреть, пожалуйста. Да, почему еще как бы в приложение выносятся вот такие вот вещи, как сценарий какого-то мероприятия, да, сценарий экскурсии, да, сценарий беседы. То есть, смотрите, ну, не дай бог, конечно, но ситуации бывают разные. Человек заболел, человек не может провести, на замену пришел другой человек. И вот чтобы ему в скором времени не заниматься, а что же делать, да, за что схватиться, потому что он не углублен был в вашу программу, он может просто взять вот этот конспект и спокойно подготовиться и провести мероприятие с детьми, не нарушая всего процесса летнего отдыха ребенка. Вот с этим как бы подтекстом, да, и готовятся вот эти все различные мероприятия, конспекты и так далее. Ну вот теперь, наверное, у вас так вот складывается представление о том, какая она у нас должна получиться программа. И таким образом вот организация летнего отдыха, таким образом вот модернизированная программа, она будет способствовать не только тому, что детки будут много времени проводить на воздухе, заниматься какими-то физическими упражнениями, так, но они будут также еще и развиваться творчески, интеллектуально, у них будет формироваться определенный такой набор знаний и умений, которые будут развивать общешкольные, общеучебные компетенции. И так может случиться, что дети придут в школу, а у них знания не только там они потерялись вдруг, да, а наоборот, какие-то знания еще появились, знания приросли, и будем надеяться, что легче, быстрее дети войдут в новый школьный режим. Да, это, конечно, касается всех деток, всех учреждений, но
И, естественно, акцент все-таки мы делаем на деток, которые находятся на попечении детских домов, школ-интернатов, коррекционных школ, потому что эти дети действительно нуждаются в более таком грамотном подходе, методически грамотном подходе, потому что дети домашние, есть дети домашние, где у них есть мама, папа и так далее. Здесь все-таки детки обделены чаще всего такой вот таким уходом, скажем, да, поэтому все ложится на ваши плечи. И хочется, чтобы такие детки получили всю ту любовь, все то, что мы должны как родители дать им, да, обучить их чему-то, привить им какие-то знания полезные, необходимые. Хочется, чтобы они получили хотя бы даже вот в таком вот в летнем периоде, да, когда вроде бы лето, вроде бы отдохнуть, но в то же время чему-то и научить интересному, познать что-то интересное. Ну, в принципе, на этом все. Многократно у нас спрашивают, конечно, о презентации. Презентация наша доступна. Презентацию можно скачать с сайта. Сейчас, наверное, не вспомню, как вам ее показать, каким образом. Да, вот флажочек, показываю всем сразу, да. Там, где флажочек, заходим. Там видно презентацию, и там есть вот такой знак «Сохранить презентацию на компьютер». Если кому это необходимо, пожалуйста, заходите, скачивайте, потому что в течение какого-то периода презентация будет доступна, а потом, ну, по техническим причинам все закрывается и доступ ограничивается. Поэтому пока вот есть возможность, берите, скачивайте, пользуйтесь. И не забывайте о том, что наш центр всегда открыт для вас. Вы всегда можете позвонить, всегда посоветоваться, получить какую-то методическую рекомендацию, да, методическое сопровождение. Если что-то не получается, мы всегда открыты, мы всегда сможем подсказать, рассказать, объяснить. Если у вас есть какие-то шаблоны уже, да, готовые, Ирина Дмитриевна, то мы готовы, в принципе, их посмотреть, может быть, даже что-то подсказать при методическом сопровождении и разработке ваших программ. Потому что хочется все-таки, чтобы у вас был хороший, качественный продукт. Ну что ж, хорошего вам отдыха, наступающие майские праздники, крепкого здоровья. Да, хочется, чтобы все отдохнули, набрались сил. Еще раз повторюсь, что сейчас идет у нас курс обучения как раз-таки по разработке и написанию данных программ. Нет, он уже закончился. Он уже закончился? Он уже закончился, к сожалению, да. Нужно будет еще раз Да, записаться. если будет такая необходимость, конечно, запустить еще раз такой курс по заявкам мы можем. То есть это нужно, чтобы поступила заявка от организации на имя нашего ректора. И, безусловно, такая будет организована. Также всех приглашаем 13 мая уже будет проходить республиканская 5-я юбилейная конференция «Инклюзивное образование. Опыт, проблемы и решения». Приглашаем всех. На базе нашего конкретного института будет проходить площадка профессионального развития педагогов в этой области. Будут интересные спикеры, будут интересные выступающие, которые работают много лет в данных направлениях. Это представители и Москвы, и Белоруссии, поэтому приглашаем всех поучаствовать. Сразу же тоже проанонсировать хочу, еще будет с 19 по 21 международный методический семинар для, опять же таки, педагогов, для образовательных организаций, где будут тоже интересные площадки по развитию педагогического потенциала. Поэтому приглашаем всех. Заходите на сайт института, в новостных лентах и в баннере всегда все указано, поэтому приглашаем всех и поучаствовать, и просто быть участником. И, возможно, кто-то захочет представить свой опыт работы, мы будем очень признательны. Потому что всегда интересно смотреть, всегда интересно обсуждать то, что происходит, то, что двигается, то, что развивается. Ну, спасибо. Все, приглашаем.